моя улица. Интересно. Он мой садик. Кому это интересно вообще? Я не понимаю. Вот моя улица. Вот мой город. Я живу в России. Я русский. Ну вот. Короче. Вот что я могу вам показать. Всем пока. Нет. Еще не всем пока. Вот. А теперь стойте и ждите 3 минуты. Ща. Ща.